Так, сейчас у меня тут ситуация, я меняю резину, и у меня появился такой люфтик. Ну, сейчас про его нюансы расскажу, у меня, скажем так, пропадающий. А вообще это видео будет про адептов лома и огромные кувалды, которые тут у вас тянут, а потом говорят, вот у вас говно, вот он плохо ломается. Я вам расскажу, как делать нельзя, как нельзя тянуть и как нужно сделать. Если вам так не делают, то значит бегите с этого нафиг сервиса. А к слову о том, чтобы не обидеть тех людей, которые сами занимаются своим УАЗом и сами там тянут ломом, это их выбор. Они себе хотят создать проблем, пусть создают. У меня какая ситуация? Я в прошлый раз тоже уже проверял, там несколько тысяч километров назад. Сейчас вот у меня на 16 тысяч пробега, поднимаю колесо, качнул его на шкварня, то есть по вертикали. И у меня пару раз стукнуло и пропал стук. О чем это говорит? Подшипник пропасть не может. Это значит шкварня. То есть это значит как? Мост давит на нижний шкворень. Он плотненько здесь сидит. Этот стук появился у меня. Но он очень маленький, многие его не заметят. И я его качнул несколько раз. Он подосел вниз. И все. Этот стук пропал. Значит, надо подтянуть шкварня. Ну, так как здесь вообще чуть-чуть. И как, чтобы понять вообще, какой шкворень тянуть, надо замерять вот от площадки, от этой, где вот шайба прилегает с прокладкой, до кулака. И, соответственно, здесь именно не от клюшки, а именно от площадочки. Также достаточно просто примерно, там вы уже сразу увидите разницу в миллиметрах, что вот у меня, допустим, там 55 получилось. Вот так упираете. Я на всякий случай под прямым углом вот так примерил, а потом максимально придавив тоже сравнил. То есть и так, и так. То есть так сравнил верхний с низом, и так. Получается, после того, как я пошевелил, у меня они ровные сейчас, одинаковые. И в чем еще признак? Признак того, что у вас какой шкворень тянуть. Шкворень нужно тянуть тот, с противоположной стороны, с которой выбивает смазку. То есть, если вы видите, у вас на кулаке, вот, допустим, с этой стороны смазка прям из кулака лезет и вылазит, то вам тянуть, значит, надо верхний шкворень, как правило. Если у вас сверху, наоборот, значит, нижний. То есть, у вас, когда задавлено, у вас с той стороны, где неправильный зазор, неправильно выдавил куда шкворень, там выбивает смазку. У меня же это видно, у меня так микролюфт, что после того, как я снял колесо, сейчас смотрю, здесь немножечко на пыльнике песочек подвыдавило так наружу, а здесь, наоборот, маленький такой зазорчик. Камера его передает или нет. То есть кулак отошел, когда вот я его поднял, машину пошевелил, отошел. Поэтому я подтянул нижний шкворень. А теперь о главном. О том, как вам многие показывают, как надо тянуть. Сейчас, кстати, про подшипник там расскажу. Когда берут, говорят, надо тянуть, берем трубу там метровую и тянем. С таким усилием затяжки, если бы это усилие по-настоящему приходилось бы именно на вкладыш под шкворнем, а не на разбитие резьбы в вашем кулаке, то у вас бы нафиг раздавило бы, что бронзовый этот вкладыш, что тем более вот сейчас, вот, которые на новых идут пластиковые, его в хлам бы раздавило. Что происходит? Здесь шкворень сам, он конусный получается вот так. И на него гайка разрезная конусная. Поэтому при затяжке нижнего шкворня, что мы делаем? У вас весь вес получается. У вас сейчас мост так-то нормально колесо снизу дает. А теперь, когда вы все это сняли на весу, у вас сейчас как раз правильное положение. У вас весь кулак этот повис на верхнем шкворне. Он надавил на него. И нижний шкворень у вас сейчас свободен. Вы снимаете вот там гайку, шайбу откручиваете. Потом что делаем? И ни в коем случае не надо там тянут трубой все. Накрутили гаечку. Не до конца ее там буквально миллиметр осталось до резьбы. Молотком вот кувалдочкой ее ударили. Протянули вот такой трещоточкой. И с усилием тянем. Как, допустим, ну не буду в ньютона говорить, вот как по ощущениям, вот как гайку на 14 вы тянете. Не более такого усилия. 14-13 гаечка. Подтянули с конца. Все. Уперлась. Хорошо. Это, скорее всего, у вас даже не додавило. Он чуть-чуть палец уперся. И у вас просто втулка начала расклиниваться на конусное вот это. И она начинает врезаться. У вас усилие появляется. После этого вы берете, опять накручиваете гайку. Опять ударяете пару раз, 2-3 раза. И опять подтягиваете. И все. После этого, скорее всего, у вас все, люфт пропадет, все подтянется, он станет более тугим. И там уже в зависимости от того, насколько вам надо потуже, вы подтягиваете. Так как не забывайте, что вы потом эту гайку подтянете, он маленечко подослабнет, ну там чуть-чуть. То есть вы
опять пробиваете, подтягиваете, без мега усилий каких-то. И все, и у вас будет все нормально. Что происходит с теми, кто берут, там, 2 раза ударили, и после этого тянут? Ага, они как, подтянули чуть, все, больше не пробивают, берут метровую трубу, дотягиваем дальше. Да, у вас этот палец, конечно, там, да, начинает от люфта еще убираться, но при этом у вас начинает расходиться втулка, и она режет резьбу себе, но новая нарезает место и сама просаживается, прорезается. И потом, конечно, все мучаются, почему же у нас вот эта гайка распорная, почему она у нас не выкручивается, почему у нас усики вот эти ломаются. Да потому что вот такие горе-слесаря вам так вот закрутили. Оно должно вот такой трещоточкой затягиваться. С усилием, как вот гайка на 14. Сейчас, это вот такой нюанс снизу, как протягивается. Сейчас перейду наверх, расскажу, как там протягивается и про подшипник. Теперь какой нюанс сверху. Вот вы сняли эту сошку, либо вы смотрите, как вам на станции снимают. И они как делают? Так же, даже кто хотя бы знает о том, что гайку опять накрутили, стукнули по нему. Но дело в чем? У вас весь кулак сейчас давит на этот палец, на этот шкворень. Что нужно делать в такой ситуации? Это не на подъемнике делается. Либо на подъемнике, но со специальным подъемным механизмом. Вот как у меня, допустим, если на яме. У вас помимо того, что поддонкрачен, вам надо сейчас поддонкрачивать снизу сам весь этот поворотный кулак, чтобы он вверх надался, чтобы нижний шкворень максимально задавился. И только после этого его даже приподнять, по самому кулаку немножко ударить молотком, чтобы тот шкворень нижний сел максимально. И только после этого, вот, когда у вас подонкачен под этот кулак, только после этого вот эту гайку опять накручиваете и осаживаете шкворень вниз. И после этого только протягиваете гайку стопорную, вот эту конусную. Только так у вас будет нормально, без износа всякого резьбы и в дальнейшем без подклиниваний будет все нормально откручиваться и работать. И без особых усилий также. Вы берете при поддавленном снизу кулаке, просто подтягиваете, пробиваете, подтягиваете шкворень. Этот шкворень получается абсолютно разгружен. И он туда спокойно садится, без лишних усилий и подклиниваний. И фиксирует кулак. А теперь расскажу про подшипник. Я вот не буду говорить, в каком канале там увидел. Меня это так удивило. Паренек подтягивал подшипники по динамометрическим ключом. В чем тут нюанс? Ладно, динамометрический ключ где используется? Вот можно даже на колесных гайках использовать. Но очень важный нюанс. При чистой, везде, вы не учитывайте, при чистой резьбе, при сухой чистой резьбе. Также и в двигателях, где прикручивается голова, там эта резьба должна быть ни в коем случае на шатунах и так далее. Она должна быть чистая, без масла. В чем дело? Вот если вы резьбу вот зачаете динамометрическим ключом, все, как по ГОСТу положено, нормально. Но если вы ее смажете, и вот это особенно вот на штамповках, и начнете тянуть по динамометрическому ключу с тем же усилием, у вас штамповку разорвет, либо резьбу может сорвать. Потому что усилия значительно меньше прилагаются на сворачивание, а давление это увеличивается, и вы сорвете резьбу. И то же самое вот с подшипником. Человек берет динамометрическим ключом, потянул, все нормально. Но ему повезло. А если у вас там банально подзакисший подшипник, туговато пошел. А если у вас резьба, либо наоборот смазана лишнего, вы лишнего задавите, либо она там суховатая, либо шероховатость какая-нибудь, она не очень пойдет. Поэтому подшипник-то тянется как, что вы подтянули его, проверили люфтик, подтянули, проверили, прокрутили, люфтик пропал, прокрутили несколько раз, побили прям по колесу с усилием, бьете, крутите, и опять смотрите. Если люфтика нет, то все, там не надо дальше тянуть, это все, там тепловой зазор сам выберется, все, дальше контрагаете. А не так, как некоторые, что, как вот делают, тоже некоторые неопытные, они подтянули, проверили, потянули, о, люфт пропал, все. Они после этого все сразу же начинают контрагать, а там немножечко подшипник наперекосяк и все. Поэтому надо именно покрутить обязательно, чтобы подшипник обойму выровняло и постучать по нему несколько раз. И после этого только, когда вот после этих проворачиваний у вас все нормально, все, можно затягивать. Вот такой нюанс про подшипник. Ну а в основном, конечно, это про то, что ломом тянут. Ломом, ну нельзя этот механизм. Любой конусный, то же самое, что вот здесь, вот конусный наконечник. Вы же не будете его ломом тянуть, чтобы у вас наконечник нормально сел. Потому что у вас, иначе конус так потом заклинит, фиг его выбьете. А здесь тем более резьба разрезная втулка конусная с резьбой.
тянется. Только один человек, там у него подписчиков всего лишь 2000, он об этом рассказывал, что нельзя тянуть с таким усилием. Если у вас не тянется, не уходит люфт, все, разбирайте, ищите причину, смазывайте там и так далее. Но ни в коем случае не тяните трубой. Ну, жду комментарий, кто мне там расскажет. Да ты что, я всю жизнь тянул трубой и так далее. И обоснуйте это. Как вы считаете, правильно я говорю или нет?